Супротек представляет главную автомобильную передачу страны. Ассамблея автомобилистов. Супротек. Добавь жизни. Дорогие друзья, все, что вы хотели знать о жизни вашего автомобиля, о своей жизни в автомобиле, в главной автомобильной программе страны. Меня зовут Игорь Ужеников, а предводительствует сегодня автоассой Федор Буцко. Чему очень рад. Добрый вечер. Дорогие друзья, по традиции открываем с рубрики «Хочу спросить автоассу». Для этой рубрики каждый день мы принимаем вопросы по бесплатному телефону 8 800 200 ровно 0661 или 8 800 200 0661. А на ваши вопросы отвечают эксперты в эфире автоассы. Дмитрий из Воронежа спрашивает. У меня Audi A4, двигатель 2 литра, повысился расход масла. Вероятная причина — залегания колец, как я узнал в сервисе. Скажите, можно ли с этим как-то бороться, кроме замены поршневой группы? И как вообще в современных автомобилях Volkswagen с этим обстоят дела? Отвечает Олег Осипов. Именно у фольксвагеновских двигателей залегание колец некоторым образом врожденная проблема. Они конструктивно устроены так, что небольшой расход масла идет с самого начала. Он незаметен для владельца, но масло горит и коксует поршневые кольца. От этого они теряют подвижность, и расход масла увеличивается. Что делать, зависит от того, какой именно расход, насколько он увеличился, нет ли иных признаков залегания колец. Если расход в пределах литра на 1000, а другое вас не беспокоит, можно попробовать составы Супротек, предварительно посоветовавшись со специалистом по телефону. Если же и в самом деле кольца залегли, что влечет за собой повреждение стенок цилиндров, тогда без замены поршневой группы и капремонта головки блока, увы, не обойтись. Удачи, отвечает Олег Осипов. Дорогие друзья, мы ждем следующих вопросов. У вас есть еще шанс получить приз от компании Супротек, если вы зададите ваш вопрос до вечера понедельника. Звоните по телефону 8 800 200 ровно 0661. Говорите «хочу задать вопрос автоассе» и спрашивайте. Вот, друзья, я тоже иногда отвечаю на эти вопросы. Они порой бывают чудесными. Задавайте, не стесняйтесь. Тема, с которой хочу начать, меня лично заботит. Да? Я в Москве, например, жил в четырех разных районах. И надо сказать, что как минимум в 3 из них меня сильно донимал шум, который издают мотоциклы, которые издают машины с особо таким мощным выхлопом, да, с специально спортивными глушителями или какими-то недоделанными глушителями. Мне очень нравится вот этот вот настроенный выхлоп. Настроенный выхлоп, да, его тоже можно настроить. Настроенный на что? Да, можно настроить, чтобы было красиво, да, а можно, чтобы было громко. Ну, для некоторых это синонимы, для меня, например, нет. При том, что, обращу внимание, ни в одной из вышеупомянутых квартир у меня окна не выходили на дорогу. И сейчас не выходят, но как-то через дом, через 2 дома, иногда даже через целый квартал, когда кто-то, особенно по ночам, вот не на фоне вот этого дневного шумового потока, в котором уже трудно что-то различить, а вот конкретно где-то там вот в тишине кто-то считает, что там, не знаю, 7000 оборотов для автомобиля или там 15 для мотоцикла, это нормально, это хорошо, это правильно, и вот когда ж как не сейчас, где ж как не тут. Я хочу узнать сегодня ваше мнение и заодно рассказать вам о новациях технических, которые пока еще не пришли на российскую землю, но лично я был бы рад, чтобы они скорее до нас добрались. Итак, давай о новациях расскажи. О новациях сначала расскажи. Нет, расскажи о новациях. Хорошо, да. Я на самом деле тоже надеюсь, что они придут на нашу родную российскую землю. Есть прекрасная такая тихая, спокойная европейская страна Швейцария, которая блюдет всячески экологию. И, в частности, блюдет она нагрузку шумовую. У меня однажды с этим вышла достаточно такая комично-проблематичная ситуация. Я ехал на грузовике, то есть внешне это выглядело как грузовик, но я, тем не менее, его взял по правам категории «Б». Он был до 3,5 тонн. При этом это была отдельная кабина и веку, значит, и огромный такой сзади кузов, в который влезло там, в общем, очень много разных вещей, которые мне нужно было из Франции отвезти в Германию. Я ехал сначала
по Франции, потом по Италии. И к вечеру, где-то там в районе 11 вечера, я, значит, уткнулся в швейцарскую границу, где пограничник сказал мне: ты дальше не можешь ехать. Почему? Потому что с 10 вечера у нас движение грузовых автомобилей в Швейцарии запрещено. Жди до утра. Почему? Потому что Шум, у нас да. то, что шум. Да. Потому что мы не хотим, чтобы в наших вольных кантонах, значит, вот ты тут грохотал. На мои попытки я, значит, объяснить, что у меня машина до 3,5 тонн, потому что у меня даже прав нет на большую. Ну, да. Ну, как-то вот не Всё равно состыковались. грузовик Да. Вот нельзя, да. как-то он отреагировал на то, что это грузовик, хотя, как ни странно, на утро, когда я там, не выспавшись, там, провалявшись, значит, в этой кабине ночь, подъехал к границе и сказал: ну что, сейчас-то можно? Уже новый пограничник сказал: а у тебя до 3,5 тонн, мог бы сразу ехать. Ну, вот так. Но, тем не менее, в общем, бывает разное, но вот в данном случае я как раз на стороне швейцарцев, потому что я вообще... у нас вот людей, которые мусорят на дорогу, да, там, или там, не знаю, мусорят в зоне отдыха, оставляют там после себя там бутылки на пикнике первомайском, да, этих вроде бы осуждают, да, ну, по крайней мере, публично. Сейчас это, мне кажется, уже не принято делать. Если там втихаря какая-то там хрюшка под куст сбросит пакет с мусором, это явно бывает, но, по крайней мере, это публично. Вызывает осуждение. Это вызывает осуждение. А вот акустическое засорение пространства у нас не вызывает обычно осуждения. Абсолютно. Ну, то есть, если у кого-то перфоратор там с утра пораньше на целый день, то, конечно, вызывает. Нет, а вот это если... то, что на дороге происходит, не вызывает никакого И на осуждения. дороге не вызывает осуждения. Не вызывает осуждения, когда люди в той же зоне отдыха считают допустимым выкрутить свою любимую Алену Апину или там неважно, что там, неважно, что, ну, что-то выкрутить так, чтобы еще в радиусе полукилометра все тоже послушали хорошую музыку. Федор, пикник или, допустим, у меня почему-то не на пикниках, у меня почему-то любят с музыкой останавливаться, я не знаю, там медом намазано, около помойки. У меня окна, в общем, выходят в эту сторону. Вот. Нет, подожди, это мы с тобой, зажравшиеся москвичи. В смысле? Ты, понимаешь, в последнее время по Европам ездишь, как правило. А я в последнее время езжу довольно много по городам Российской Федерации. Так вот, в любом городе, где я вот не бываю, в течение 2 лет у меня постоянные поездки. В любом. Я не знаю, вот, то есть в Москве это тоже было, но это было в 90-х годах. Это очень... Во-первых, сабвуфер занимает, ну, как правило, не в очень дорогих автомобилях, сабвуфер занимает полбагажника, окна открываются... Чтобы не вылетели, когда он басы выкрутит. Да. И вот рюмка водки, все что угодно, неважно, понимаешь? То есть я когда попадаю... То есть это в любое время дня и ночи. Ну, как правило, это днем. И вот эта вот дура вот летит, вот, и вот это вот... И это нормально для России... Ну, не любят слово провинция. Ну, хорошо, для городов. В Москве этого нет, в Питере этого нет. Да в Москве тоже это есть. Нет, слушай, этого почти нет. Чтоб ехала машина и грохотала. Нет, там это постоянно. Ну, понятно. Там это постоянно. То есть ты, если идешь по улице в течение там 30 минут, 5 машин тебя таких обгонят. Причем ни национальность водителей, ни их, разумеется, конфессиональная принадлежность, ни марка автомобиля. Ну, в общем, это недорогие, но это все что угодно может быть. Но очень громко. Штрафовать. Штрафовать. Вот, значит, в Швейцарии, там же у них демократия заключается в том, что каждый вопрос поднимается на референдуме. Неважно, вы хотите там в кантоне там Ури перекрасить почтовые ящики. Нет, у них очень много прямой демократии. Прямой демократии. Более того, ты как гражданин, ты обязан участвовать в этих референдумах. Не хочешь участвовать, платить деньги. Иначе штраф. отключим газ. Ну да, примерно так. Ну, то есть хочешь, плати, не ходи. А если... Ну, вообще-то все должны ходить. Жители кантона Женева, значит, решили, что им необходимо разработать систему, как контролирующую дороги на предмет шумности автомобилей. Вот есть полно в Швейцарии радаров, которые меряют скорость. Теперь будут еще в кантоне Женева радары, которые меряют шум. И автоматом присылать штрафы, да, швейцарские, они такие, да, звонкие. На русские деньги лучше не переводить, потому что, ну, страшно. Да. Великолепная инновация. Я, кстати, тоже выступаю за это, хотя у меня есть некоторые оговорки. Ну, то есть наверняка у Федора есть, мы поговорим про... Дорогие друзья, вот выступили вы бы за внедрение подобной технологии в городах, деревнях, поселках России. 728-7171, код Москвы 495. Поддерживаете ли вы такую идею, что автоматом штрафовать
транспортные средства и автомобили, и мотоциклы, которые превышают... Определенный звуковой порог. Да. Понятно, что он будет... Да, назови телефон. И... Телефон еще раз 728-7171, код Москвы 495, Вайбер, WhatsApp 8-967-103-5533. Вот знаешь, знаешь, что меня шоет? Ну, мы с тобой говорили о мотоциклистах. Вот меня на дорогах абсолютно не пугают мотоциклисты с так называемым настроенным выхлопом. И я принимаю их точку зрения, с одной стороны, что это безопасность. Ну да, их не замечают, ездят неаккуратно, С одной стороны. понятно. Но они-то лезут между ряди, вот их и не замечают. С одной стороны. С другой стороны, а почему ваша безопасность должна зависеть от этого? А не от того, что вы едете не между по-человечески, рядами. По-человечески мы их понимаем. Да, Ты всё. купил мотоцикл, Да, ты не да, сидишь да. на кресле, Да, там, не да, слушаешь музыку, да. у тебя кондиционера нет, ты не занимаешь так много места на дороге, дайте ему проехать. Я всегда стараюсь подвинуться, Да, конечно, всегда я стараюсь тоже. уступить, проезжайте, пожалуйста. Но езжайте. когда по Кутузовскому ночью я слышу гонят суповые наборы, ну, они это суповые Ну, наборы, понятно, действительно. У них время жизни А недолго. по-немецки, знаешь, это их называют называется? органшпенда, то есть Да, доноры да, органов. да, там. да. Вот это вот я против. Вот это я против. Понимаешь? Причем они меня не пугают, нет. Я просто подскакиваю, понимаешь, я сижу в наушниках, смотрю кино. У меня до Кутузовского проспекта через дома, ну сколько? Ну, метров 500, наверное, далеко. Ну, не близко. Не близко. Ну, не близко. Не окна у тебя выходят на дорогу. И вдруг я вместо того, чтобы послушать какое-нибудь в кино там что-нибудь интересное, опять-таки, дорогой, я уже пришла. Тут мы едем в Одинцово! Ну да. Вот. Штрафовать, кастрировать... Не надо. Вот. Понятно, что эта граница должна быть разной, да, но ясно, вот швейцарцы сейчас тоже столкнулись с этой проблемой, они уже взялись разрабатывать этот радар, но как ему определить? А трактор мимо проехал, грузовик проехал, легковая машина, мотоцикл. Понятно, что там технически достаточно непростая задача, Но которая они там... с этим справятся. Они справятся, они уже решили, ну, в смысле, Да, всё. финансово они себе могут это позволить, как ты представляешь. Написали, в Новогирее вечерок проведите, посмотрите, как в Москве. В Новогирее. Зачем вы так вот ко мне? Ну зачем? Что я вам плохого сделал? Рядом с Новогиреево есть единственный московский район исторический с таким количеством «о» в названии. Знаешь, как называется? Косоротово. Здравствуйте, добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте, а как вас зовут? Меня зовут Вадим. Я из города Волгограда. И? Как Ну, там в по поводу Волгограде? шумности. Шумят? Шумят очень сильно и очень часто. И чаще всего это, как вы говорили, довольно-таки недорогие автомобили. Люди таким образом хотят показать свою, ну не знаю, значимость, может быть, важность. Ну, может, они Чаще просто всего меломаны, может быть. нет. Они пытаются доказать всем остальным, что они вроде бы как люди. Чаще всего дорогие автомобили такого не делают. Потому что в дорогих автомобилях чаще всего более воспитанные люди. Ну, это вы сейчас говорите о том, чтобы музыку, там, рэпчик какой-нибудь не выкручивать на максимум. Но на самом деле... выхлоп, на который ставится на там как раз дорогие автомобили зачастую. Конечно. Вот только что я чуть сигарету не проглотил. Да, я курил, да. Я всем говорю, не курите, это зло. Я курю. Я вот стоял на улице, курил, чуть не проглотил сигарету, потому что стартанул, ну как, не то, что он ехал, а тут решил нажать Камара. Камара современный — это не очень мощный автомобиль. Это не тот Камара, который бы... Но выхлоп там настраивается. Настраивается. Да. Из 2 литров можно шума Да. сделать, как будто у тебя там 6,8. Вот. А это дорогой автомобиль, кстати. Вот так. Что предлагаете-то? Алло, куда? Что-что? Я говорю, это все идет от того, что человек издавая такие громкие звуки, просто плюет на остальных. Поэтому, Он не уважает. поэтому... Вот если бы каждый уважал, ценил бы, вот почему в Европе, вот вы говорите, так штрафуют, и они... Потому что там люди уважают общественный порядок. Они его ценят и сохраняют. Не, ну подождите, мы пока дойдем, чтобы мы будем друг друга уважать, мы все оглохнем. Так может все-таки штрафовать или все-таки не надо? Как? Нет, это будет все сложно. Это надо доказать, поймать, и как это будет выглядеть, учитывая количество сейчас сотрудников полиции. Подождите, Это будет сложно. Подождите, за скорость приходят штрафы.
Ну, скорость, понятно, ты уже не отвертишься, тебе пришло письмо И счастья. здесь не отвертишься. Все, стоит детектор. Все, твоя машина, вот фотографии, превысил уровень шума. Не согласен, оспаривать в суде. Всё. Ну, в принципе, да, Ну согласен. вот, видите. Можно пробовать, Вот, надо вот. наказывать. Кстати, работая профессиональным водителем, хочу сказать по поводу камер. Отличная вещь. Люди стали ездить тише, аккуратнее. Спокойнее, да. Да, я согласен. Да, это работает, Они, согласен с деньги, вами. это реально работает. Хоть кто бы что ни говорил, что это там способ зарабатывания денег. Нет, Это реально. это действительно способ зарабатывания денег для регионов. Вот. Это плохо, это очень-очень плохо. Но то, что люди стали действительно соблюдать скоростной режим, это правда. Спасибо. Москва от России отличается черкесскими кортежами, шумовым сопровождением в виде выстрелов из оружия. Ну, я так думаю, больше всего подобных кортежей все-таки Нет, на Кавказе, да, наверное, на самом всё-таки, деле очень редко. да. Ну, были случаи, они как-то всегда муссируются, что вот опять кто-нибудь приехал Ну, там да. на Манежную, там трам-пам-пам, но это на Да. самом деле большая редкость. И, ну, в общем, за это быстро находят, ругают и наказывают. Да, ну что, в основном те, кто нам пишет, действительно поддерживают нашу идею, что это зло, что надо как-то штрафовать или прям штрафовать, или там штрафовать особенно. Да, хотя есть люди, которые признаются в том, что им нравится слушать какие-то вот песни «Еду, всюду лес». Не знаю такой песни, ну. Слушайте, ну вопрос, насколько громко, с открытыми окнами или нет, где вы едете, да, если вы все-таки нет, как вы пишете, да и врублю, еду, всюду лес, если это происходит там в 2 часа ночи под окнами в квартале, это ужасно. Если, ну, может быть, вы выбираете какие-то для этого места менее А в лесу, проблемные. между прочим, животные недобитые пугаются. Да, есть и такой момент. И вот, собственно, те же самые швейцарцы, где на самом деле вот тихо, где, как я говорил, ночью вообще на грузовиках ездить запрещено. Они, тем не менее, там какую-то статистику свою насчитали, что у них каждый 7-й страдает от шума машин, от того, что кто-то буксует, от того, что кто-то настроил себе выхлоп как-то особенным образом. Федор, ну это действительно очень серьезное испытание, повышенный уровень шума, в котором живет вот особенно городской житель, понимаешь? Да. Где-нибудь в деревне это, может, наоборот, оживляж какой-то, понимаешь? Да нет, нет, никакой это не оживляж. Не оживляж, да? Слушай, ну это наоборот ужасно. Особенно я вот не знаю, если я приезжаю в деревню, и там вдруг соседи решили запеть караоке, то я, конечно, Ой, понимаю, это что они слушай. хорошие люди, и не стоит с ними ругаться. Я помню. Вот, но это на самом деле испытание, потому что ты дорвался до тишины, ты так рад тому, что ты наконец не находишься внутри вот этого котла мусорного, там, акустического. Я песню «Господа офицеры» я считал, я выслушал 12 раз. Причем на последние 3 раза. Там Ты уже подпевал, наверное. Я да? уже плясал. Нет, там женские голоса подключились уже, Ага. понимаешь? Уже это чума была. Здравствуйте. Песня-то плохая. Здравствуйте. Добрый вечер. А как вас зовут? Меня зовут Роман, город Иваново. У вас есть настроенный выхлоп? Нет? Нет, настроенного выхлопа нет. Но знаете, вот о чем хочу сказать. То есть, вот давайте разберем ситуацию. Вот те ребятишки, которые катаются с сабвуферами там по несколько тысяч ватт, вот хочется к ним обратиться. Ребят, мне интересна ваша музыка. Тем более, это музыка в 2 часа ночи. Если брать ночное время, да, то, ребят, это 100% хулиган. Мы же не допустим, чтобы наши соседи открывали окна и слушали громко-громко вот свои рэпчики, скажем так, да. То есть это 100% хулиганка. Что касается дневного, скажем так, вот этого прослушивания, ребят, ну вот закройте свои машины стекла плотно-плотно и слушайте. То, что вы открываете настежь, и вот этот бабасит на всю улицу, ну мало ли кого-то ребенок даже в коляске сидит, ну будьте просто взаимно вежливы. Да ладно, просто- ребенок. Ребенку может как раз все равно. Вот Не мне все равно. ты можешь- Вот мне страшно. Нет, Понимаете, и ребенку не все равно. Знаешь, не все легко засыпаются. Нет, Он, может, конечно. его только укачали, и тут здравствуй. Конечно. Ну, просто это культура воспитания, больше ничего. А что касается звуков, издаваемых непосредственно автомобилем, да, то я, да, значит, за меры и за штрафы. Мы штрафуют же, допустим, за излишнюю тонировку. Делать замеры штрафуют. Ну да. Превышение скорости. Делать замеры штрафуют. И, вы знаете, мой дом, сейчас подъехал к дому, и окна моего дома выходит на оживленную нашу городскую трассу. Даже в нашем городе Иваново есть оживленная трасса. Мгм. И знаете, вот сейчас наступило лето такая пора
акустической войны у меня. Да, Потому да, что, да. вы знаете, вот всю ночь по Да, дорогу да. разъезжать, ну, это не очень приятно. То есть я однозначно за, не только, скажем так, потерпевший в этой стране, да, на этой стране, потому что, на самом деле, это, опять же, это дать людям отдохнуть, в конце концов. Вот, дайте людям Вот. отдохнуть. Всё Браво, легко, спасибо, вы резюмировали да, эту тему да. блестяще. Я тоже вот присоединяюсь абсолютно к словам нашего слушателя Романа из Иванова, да, или Вадима, простите, если я... Ну, в общем, Да суть ко такая, всем мы... адекватным Да, нашим... давайте людям слушателям. отдохнуть. Супротек представляет главную автомобильную передачу страны. Ассамблея автомобилистов. Супротек. Добавь жизни. Дорогие друзья, напоминаем, что в понедельник, 29 апреля, не только всем разговевшимся, но вообще всем, кто слушает нашу программу, принимает участие в рубрике «Хочу задать вопрос Автоаса», мы будем вручать призы от компании «Супротек». Вот тем нашим радиослушателям, кто в течение апреля задавал самые интересные вопросы нашим экспертам. Разумеется, получал на них ответы. Чтобы получить шанс такой приз выиграть, нужно позвонить в любой будний день с 9 утра до 8 вечера по бесплатному номеру телефона, бесплатно для всей России. 8 800 200 ровно 0661. Сказать «хочу задать вопрос Автоасе» и спросить о том, что вас волнует. Любые технические вопросы о вашем автомобиле или об автомобилях вообще. Для тех, у кого нет вопросов, сообщаем, что с 25 апреля по 12 мая генеральный партнер Ассамблеи автомобилистов компании «Супротек» проводит акцию. Условия такие, очень простые. При покупке одного трибосостава «Супротек» вы получаете скидку 35% на второй трибосостав, имеющий равную или меньшую стоимость. Подробности акции, если я недостаточно доходчиво произнес, подробности. Например, адреса магазинов, где она действует, и прочие условия можно уточнить по телефону 8 800 200 ровно 0661. А мы продолжаем. Собственно, новостей много. Попробуем сейчас по всем пробежаться. Ну, по крайней мере, по самым интересным. Наши депутаты готовят целую кучу разные, не только депутаты, Не это, только наши. это различные комиссии, там правительственные комиссии, ГИБДД и так далее. Опять новостная лента полна разного рода инициативами, разной степени, ну, маразматичности или практичности порой. Это как посмотреть. Это как посмотреть. Ну, то есть, для кого-то маразм, а для кого-то практичность. Для кого-то Да, практичность, да. да. Ну, вот, собственно говоря, опять идут разговоры о том, что 20 км в час, которые сейчас не облагаются штрафом превышения скорости, я имею в виду, что это слишком много. Я, в общем-то, согласен, что это слишком много. Там, в принципе, может быть и 10, но сейчас ГИБДД уже подготовил законопроект, что, соответственно, штрафовать уже за нарушение на 10 км в час, то есть разрешены 60, вы ехали 71, и предложение ГИБДД штрафовать на 1500. Ну, то есть, много. С одной стороны, все новое — это хорошо забыто старое. Нас, кажется, штрафовали за 10 километров, но на гораздо меньшие деньги. В общем, штрафовать за... Когда скорость разрешенная там 40, да, а люди едут плюс 20, там, не знаю, штраф 500 рублей, даже если это было не плюс 20, а плюс, там, не знаю, 35, и вместо 40 получилось там 75, и за это штраф 500 рублей со скидкой 250, это не Это дело. не есть это хорошо. неправильно, Это да. неправильно. Я тут на повышение штрафов и ответственности согласен. Но так вот, знаете, автоматом прям вот вы там какой-то знак забыли убрать, а я там еще не успела затормозить, уже 1500, что-то многовато. Нет, я, понимаешь, я за. Полностью. Знаешь, почему за? Только дополните. Я уже об этом говорил. Значит, во-первых, запретите треноги. Это во-первых. А во-вторых, чтоб все штрафы шли в федеральный бюджет. Они в региональной и не На становились... оплату учителей и больниц. Вот
Ну да, всё. как говорит вице-премьер Максим Акимов, это не доходная статья казны, это способ обеспечить безопасность и сохранить жизнь. И это исключительно моя личная проблема, что я вот это читаю, это доходная статья казны, а не способ обеспечить безопасность. Ну, это вообще бред. Ну, не же. знаю. Вот это ну, же, сколько... Единственное, что тот же господин Акимов говорит, молниеносных решений не будет. Сначала экспертная проверка, потом решение. Ну, будем надеяться, что Знаем эта мы ваши экспертная экспертные проверки. да, как-то она там подойдет. Есть еще одна инициатива, как раз вот ты про треноги сказал, про них тоже сейчас говорят, о том, что их используют бессистемно. Тот же господин Акимов заявил, что действительно 4000 их по России, и где они стоят, и почему они стоят там, и все это очень странно. И, в общем, есть тоже такое предложение, что раскрывать места, где эти треноги стоят сейчас, и через сервисы типа там Яндекс.Карты и так далее, там и навигаторы разного рода. Они и так, Да, возможно... треноги, Да, чтобы нет. они сразу были обозначены. Вот едешь сразу, там, точно. Да, чтобы они были обозначены. Кто же тогда будет на них работать? на этих Слушай, треногах? да, вот кто будет работать, ну люди же не все смотрят навигаторы, вообще все Тоже равно верно. попадутся. Тоже Кроме верно. того, вот, например, идея господина Лексутова, это такой в Москве человек, чиновник, отвечающий за транспорт, он предлагает, что когда, мол, к аварийному участкам человек подъезжает, мы ему будем пуш-уведомление, пуш-сообщение в телефон или смс-ку кидать, чтобы у него пи-пи-пи, предупреждать его, что он подъезжает к опасному участку. Это у меня, кроме смеха, вообще не вызывает. Ты подъезжаешь к опасному участку, тебе надо все внимание на дороге, тут И знаешь, и пищит вдруг телефон. не пищит, а так, знаешь, ты едешь, там музыка спокойно играет. В общем, ты подъезжаешь, должен сосредоточиться, и в этот момент... Ну да. Вот да, так вот. Да. Знаешь, у меня собака писает. Я говорю, сидеть, она писается. Это как в анекдоте. Сидеть! Ну да. Сбавь скорость! Еще голосом Лексутова. Ладно. Он Пошутил. сегодня другое предложил. Он предложил каждый год повышать Штрафы, повышать да. штрафы. Каждый год, вот автоматом. Индексировать, да. Ну как-то надо же им Да. доходы- Инфляции, да. Ну да, сначала зарплаты Да. поднимать, потом уже все остальное индексировать. Поборы индексировать. Понятно, ладно. Давай про животных. Давай про животных. С животными история такая. Сейчас сезон начинается, да, и, может быть, у вас тоже есть свой какой-то опыт, как вы животных возите. Или, может быть, у вас какие-то забавные истории есть. Или... Животных, птиц, может быть, рыбок. Да. Рыбок надо перевозить. М- Лося. морских свинок, там, ну, мало ли что. Ну, конечно. В общем, если у вас есть какое-то свое ноу-хау, или вы, наоборот, знаете, как не надо перевозить животных в автомобиле, поделитесь с нами. Дорогие друзья, 728-7171, код Москвы 495, Вайбер, WhatsApp 8967-103-5533. Кстати, я не буду это задавать вопрос Федору, потому что Федор, не знаю, нет, Федор, конечно, он все знает. Но я, например, не знаю, как-то в правилах безопасности дорожного движения как-то вот определяется вот это, как его, вот порядок перевозки домашних животных в салоне автомобиля. Я, например, не знаю. Имею я право возить, я не знаю, там, питбуль-терьера на переднем сиденье? Ну, к примеру. Я не знаю. Ну, тут логика понятная, что нужно возить животных так, чтобы они вам не мешали ездить. С этим как раз вот была история, тут в Германии произошла. Ехала по автобану машина как-то странно. И полиция привлекла как раз манеры езды. То есть человек иногда куда-то резко дергался, как-то видно, что было немножко, что-то было не так. Его остановили. А оказалось, что у него в машине ни много ни мало. Во-первых, у него сидел кенгуру. Ну, нормально. Небольшая, там такая 50 сантиметров в холке, значит. 50-сантиметровая мерзкая тварь. Ну, такая, да, в общем, хвостатая штука. Как раз она у него и скакала там по машине, из-за чего он, собственно, и ехал как-то не очень очевидно. Дальше хуже. Да, остановили его, выяснилось, что дядечка уже, у него 7-й десяток, и, казалось бы, и еще и он
врач животных, да? Как Ветеринар называется. Да, спасибо. Кошкин доктор. Кошкин доктор, да. У него там были два западносибирских филина, 6 каких-то там гусей особой породы и еще уточки. Вот. И вот с этим всем добром он ехал в Чехию. Кто-то у него там заказал. Кенгуру. То есть, ну, главным образом, да, была кенгуру, которая, собственно, у него не была закреплена, да, каким-то там нужным Попробуй образом. закрепи кенгуру. За хвост. Я сегодня прочитал в Фейсбуке, сейчас мы возьмем телефон, очень долго смеялся. Кто-то пишет, вы знаете, говорит, у удава понос. И говорит, слабительное не дает, выплевывай. Тогда я поняла, что удава надо кормить, то есть слабительное должно быть внутри Мышки. внутри еды. Но самое главное, чтобы удав успел съесть мышь до тех пор, пока мышь нет. Извините. Здравствуйте. Здравствуйте. А как вас зовут? Меня зовут Владислав. Кого же вы перевозите, Владислав? И куда? Постоянно перевожу собак разных размеров на автомобиле Smart 4. А зачем? Так как работаю с ними. Кем? Дрессирую собак. Вожу на выставки собак, в том числе ветеринарные клиники. Вы заводчик, что ли? Нет. А кто вы? Ну, просто интересно. Дрессировщик. Ну, ладно. А каких пород собачки? Ну, есть ставбули, есть в основном среднеазиатские овчарки, крупные породы. Откуда вы позвонили, чтобы подальше от вас держаться, от ваших клиентов? Санкт-Петербург, Ленобласть. Ой, прелесть какая. Да. Я все жду, когда же вот запретят этих собак держать в домохозяйстве. Ну ладно, скажите, пожалуйста, а у вас проблемы бывают с этими убийцами? С чем? С убийцами, потому что вы возите собак-убийц. Вот эти собаки — это убийцы. Да вы что? А кто? Нет, Да. они очень хорошие друзья детям, это мы слышали. Питбуль-терьеры еще лучшие. Мастин Наполитан — это вообще лучший друг беременных старушек. Так вот, у вас не бывает никогда никаких проблем? Нет, не бывает. Ну, человек Будут. профессионально их дрессирует, поэтому в его руках, наверное, они действительно уже не оружие, а они, как бы, может быть... Это я их собаки боюсь, оружие, да, понимаешь? Вот эти собаки это... Да, ну как бы, ну в смысле, ты же видишь иногда людей с автоматом, да? Ну ты, да, если ты умеет рассчитываешь, что он обращаться. умеет обращаться, то, в общем, он у него, в принципе, не стреляет. Ты Ну, помнишь может. историю про... Чеховскую? Нет, Берберовых и Льва Кинга, советскую историю? Не помнишь? Ну Нет. как, они это же все писали, ну да, ну потому что я-то уже в годах кокетливо я сказал. Ну как, держали, это, по-моему, Сочи был, или Адлер, льва держали и пуму в квартире. Про них фильмы снимали, про них статьи, понимаешь, лев в квартире живет, все. Ну все, съели Берберовых. Понятно. Съели. Ну, ты знаешь, московский купец Хлынов тоже Да, известно, да, что да, он да. держал в Тигра, доме да. тигра. Да. И, собственно, все боялись. Единственное, тигр только его слушал, на других порыкивал. Но в Написано итоге... ружье пьяный или накуренный. Здрасте. Вот что это такое? Дорогие друзья, а как можно спокойно, как можно серьезно говорить о перевозке животных? Игорю хорошего эфира, всегда супер начитанность во всем и очень добрый голос. Тут Очень тоже добрый, Игорь да. тебе пишет, Вот, спасибо. да. Я от Игоря вас Учитесь, благодарю. да, как надо писать про ружье. Вот, ну, в общем, смотрите, нет особенных правил по перевозке животных внутри автомобиля. То есть ПДД это не регламентирует. Не, Нужно вообще понимать, никак, что собака, кошка может вам прыгнуть в ноги, может забиться в педальный узел, может быть, Да, кстати. что и вы не сможете нажать там тормоз или газ, или что вам там нужно будет нажать. Собака может дернуться к вам, она может к вам прийти. Кроме того, если, не дай бог, происходит авария, собака или любой другой незакрепленный предмет или одушевленный... Это снаряд. Это что-то такое, что летает и может наделать много бед и себе, и окружающим. Конечно. Поэтому, если у вас универсал, то лучше возить в багажнике, не бойтесь. Ну, естественно, не в седане, да? Ну да, Но да. если у вас там внедорожник, да, и обязательно делайте сеточку между багажником и салоном. Собаке там будет комфортно, они привыкают. У меня такой опыт был. Ездил, возил, прекрасно. Ну, в общем, можно и нужно делать так, чтобы собака была в каком-то ограниченном Конечно. отсеке, а не прыгала, не бегала, не мешала вам и ну, как бы не Слушай, себе. я придумал, у меня стартап родился. Так. Сейчас расскажу, сейчас после паузы. Стартап для собачников.
Главная автомобильная передача страны. Ассамблея автомобилистов. Вот не зря все-таки Петербург называют культурной столицей. Так. Вот Вячеслав нам Докажи. написал, что они регулярно ездят на дачу. Написано в Финку 4,5 часа, ну где-нибудь под Лапенрантой. Культурная столица. Вот у них кошка едет на торпеде, но она едет через «и». Едет на торпеде. Вячеслав, мы за. Кошка ладно. должна вести себя как угодно. Или едет, или едит, или идет. Это дело кошки. Слушайте, ну на самом деле, да, кошка имеет право. Но Как дело в том, угодно. что если, по крайней мере, могу сказать, что если она там сидит, значит, на торпеде, то в случае резкого торможения она далеко не улетит. Ну, в общем, да. Если, конечно... У меня, говорю, стартап. Так. Ну, снотворное использовать. Ну, не бутал не надо. Даже в малых дозах подохнуть можно. А вот какое-то такое легкое снотворное, и везешь уже. Вот. Давай звоночек возьмем. Давай. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, а как вас зовут и кого увозите? Дмитрий Кострома, вожу собаку. А зачем вы ее возите? Ну, постоянно езжу на дачу, и собаку одну дома не Ну, оставить. да, конечно, согласен. Вот, у меня универсал, и была такая ситуация. Потихонечку выезжал с двора из города. Мгм. Вот, в кресле сидел ребенок на заднем сиденье. И собака у меня дико ревнивая, увидела через приоткрытое окно другую собаку. У меня тоже как-то раз выпрыгнул Коля. Был такой. дело. Решила прыгнуть и Застряла. чуть не царапала ребенка. Ух ты. Вот. Я успел ее поймать, конечно, руками. Ну, немножко ребенка поцарапала. Вот. Чуть не вписался в другую машину. Ну да. А ничего себе, понимаете, ничего. А у вас универсал, вы сказали, да? Да-да-да. Так сеточку надо было поставить. Чё? Вот, теперь придумал сеточку, сматываю в рулончик, он специальные крючочки к потолку приделал. Когда собаку не вожу, сматываю, прицепляю к потолку. Собаку? И, да, и когда собака в салоне, ну, сзади, разматываю и прицепляю к сиденью. А если она начинает бегать, вы так веревочку Ну, вот она сидит всегда спокойно. всегда покороче спокойно. через Да. блок так. Вы знаете, да, вы совершенно правы. Но для тех, кто ездит Спасибо на большое. универсалах, действительно нужны сетки. Они во многих машинах есть, либо уже есть, либо можно как доп. Оборудование заказать, можно купить, поставить. Там конструкций много. То Да. есть, и это недорогая вещь, то есть там уже за 500, за 1000 вы найдете разные вещи. Если у вас, допустим, седан, хэтчбэк, что-то такое, куда в багажник вы своего питомца любимого ни в коем разе никогда. Есть специальные пристежки, которые позволяют собаку, например, вы возите на заднем сидении, допустим, Ну да. там постелили что-то, посадили. Есть специальные приспособления, несложные, которые позволяют собаку безопасно пристегнуть к ремню безопасности. Серьезно? Да, их полно. Это стоит копейки. Это, ну, то есть, ну, все собачники и так далее, все, у кого есть животные, они знают, что для собачки-то уж не пожалею. А тут вообще это гроши. Слушай, еще одно. Есть такие породы собак, но я их называю недособаки. Так. Ну, которыми их много. Которых возят на руке, в смысле? Да нет, их же можно в перчаточный ящик засовывать. Только кондиционер не включайте. Ладно, я собачник, мне, знаешь... мне Ну хорошо, поперёк а твои- морских свинок? Морских свинок есть переноски. Этого тоже всего полно. И переноски тоже, кстати, надо крепить в случае Да, чего. да, Да, да. тоже тем же ремнем А у безопасности. тебя какая хотя собака? Дворняжка самая лучшая. Вот, дворняжки самые лучшие. А это не собаки-убийцы, это собаки-друзья. Ну Вот, да, вот. да, у меня такой типичный. Да они значит, такой умные. двор-терьер. Вот, поэтому, собственно, берегите питомцев, берегитесь сами, потому что собака, ну, понятно, у кого-то, у нее может иногда произойти желание куда-то срочно Слушай, выйти, это отойти, животное. подойти. Это Это животное, животное, да. конечно. Ну, помогите. С кошками проще, они умнее. Дорогие друзья, мы продолжим разговор про животных в другой программе и уже начнем с аквариумных рыбок. Хорошо. Что еще из новостей? Ну, из новостей что? В Германии впервые применена практика. Человека отняли транспортное средство за грубое нарушение правил. Он ехал со скоростью 226 км в час, открутил там, где можно было ехать 100. Ехал на мотоцикле. Ого. Это был автобан, но на автобане Ну да. не везде. Не везде, безлимит. это правда. Есть места, где собственно, Лимитировано, да. был пост,
пойман, порот. Значит, порка заключилась в том, что у него забрали права. А через 9 месяцев он сможет пройти так называемый идиотен-тест для того, чтобы... Честно, идиотен-тест. Ну да. Это, в общем, чтобы претендовать на то, чтобы его допустили для того, чтобы сдавать экзамен. Он заплатил 2600 евро штрафа, и у него отняли мотоцикл. Это впервые в юридической практике Германии. Никогда такого прежде не было. Суд постановил изъять навсегда. Он его больше не увидит. В пользу земли, наверное, ну, да? я думаю, Скорее что всего. да, в пользу металлолома, наверное. Я не знаю, как они им распорядятся. Да, вот я не интересно. знаю. Ну, изъяли его. Изъяли. Ну, возможно, что там будет дополнительный суд, может быть, он. Хотя я не думаю, что после таких штрафов и публикаций в газетах он захочет идти в суд высшей инстанции и требовать обратно свой, значит, этот мотоцикл. Да. Вряд ли. Не знаю, но суть такая, что впервые в истории, соответственно, вот такая вещь произошла. Вот, ну, не знаю, я вот как-то боюсь, за это я не ратую. И у нас осталось... За что не ратуешь? Ну, чтобы отнимать все-таки отъем транспортных средств... У населения. У населения, да, не знаю, мне кажется, это чересчур. Подожди, а как тебе постановка на учет внедорожников, которые у тебя могут изъять в случае военного времени? Это нормально? Слушай, ну это анахронизм, у нас много каких-то странных, там, рудиментарных каких-то бюрократических действий, которые уже ни о чем не говорят, ни к чему не ведут. Я сегодня заключал там какой-то очередной договор, там охрана там на 30 копеек подорожала, надо приезжайте, подпишите. И, значит, очередной раз у меня снимают там копию паспорта. Я говорю, так у вас же есть. Ну где, кто его знает, где она есть? Я говорю, ну вы сейчас снимете, а где она будет? Да там же и будет, там пачка уже штук 10 их лежит. Нам сказали снимать, мы будем снимать. Ну, у меня сегодня теща там для одной визы ей попросили пенсионное удостоверение. Это никто уже нигде не нужно пенсион. Нет, уже... вот по старинке, понимаешь, для визы. Ну, вот бывают такие вещи, которые мы должны отдать дань и должны следовать каким-то правилам. Дорогие слушатели, спасибо за ваше мнение, спасибо за интересный эфир. Напоминаю замечательные слова нашего слушателя из Иванова. Дайте людям отдохнуть, не шумите ночью под окнами. Понятно, что начинается время пикников, дачи и прочих пьянок и гулянок. Ваших шашлыков, вот этих вот. Берегите тишину и удачи вам. Спасибо вам, пока. Ассамблею автомобилистов представляет Супротек.